Вы уже на, живой, на, живой, на живой бой, очень часто перехватывают, захватывают и пытаются ситуацию за убийства, Да? То есть что получается, когда у нас ножи встали, мы друг друга... Он не, я его вот эта вещь. Очень часто. Она кратковременно, буквально пару минут, но она бывает, происходит. А Поэтому мы должны научиться делать что-то в этом отношении. Итак, первое положение. Я своей сильной стороной, сильной ногой наношу движение в пах. Но чтобы не бить в пах, я бью ему животик. Этой же ногой я сбиваю наношу удар в сердце. Я освобождаю свою руку от его захвата, удар, сбив, удар. Когда вы придете заниматься борьбой то с любым борцом, когда он будете с вами бороться, вы станете бороться, сделайте это движение. Поверьте мне, даже чемпион мира упадет. Поэтому Я к чему говорю? Применяйте то, что от вас не ждут. Поэтому, когда я наношу удар, человек не ждет этого. И отбиваю сразу от свое движение. Еще раз. Раз, два. Три. Но не делайте так, как у нас некоторые делают. Не я забавил его нож от себя. Не надо, не путайте педали. И второе движение. Второе движение. Э, после ножа. Я просто подныриваю под свою руку. я освобождаю, прижимая и наношу удар. Только не так. Ваша задача подсесть и плечами уйти под его локоть. И я когда поднимаюсь, я вставляю свои плечи от него И наношу движение сзади Окей, иди. Да, порезать, иди, иди. Покажи, идите, покажи Покажи, покажи, нормально, чего ну чего ты Практика же Показывай, рассказывайте. Но я не буду когда вы освобождаете вот здесь вот Не подставляйте нож, чтобы не порезать сами себе ну, Нужно убирать его после Удар, убирайте. А после удара Еще, после удара не опускайте нож это нельзя. Раз, два. Сразу. Видите, я по его руке работаю. Ни в коем случае не подставляю. Только Есть вариант. Нет, пока Есть. Да, и не надо делать Потому что тут, это можно сделать, это мы не работаем. Потому что мы делаем Еще очень важно понятие, как и гои выглядит. То есть, когда мы просто делаем технологию, это легко. А когда я технологию делаю мягко. Да, я только криком на него иду уже. Когда мы стоим с ним с нож на нож, когда мы отрабатывали просто, это одно. Когда я стою, и, о, уже многим страшно мне тоже. Понимаете, да? Я сам говорю себя, когда я кричу. Я покладываю. Для чего? Важно не только чем вы занимаетесь, важно атмосфера, которая создается. Мы своими криками в зале создаем атмосферу боя. Потому что реальный бой, будь то огнестрельное оружие, будь то холодное оружие, он э, крик, эмоции, вопли. Это просто, ну, и человек, который это никогда не видел и не создавал, то попадает в эту атмосферу, и теряется. У него начинается потеря всего, он оттепенит. Вот то же самое здесь. Вы должны создавать это оцепенение своим криком, взглядом, и еще я еще не видел, чтобы собаки дрались и, и, гавкали и не гавкали друг на друга. не рычали. Вы даже, когда с женами ругаетесь, вы тоже гавкаете. Поэтому, Ричард! Ай, встали в пару, и работать.